Мастер Тук-Тук! Тебе меня не победить, Оптимус! Кажется, мне пора. Стой! Кажется, я заболел. Что произошло? О! Ай-яй-яй! Другое дело. Оптимус, а с тобой что? Мастер Тук-Тук, я плохо себя чувствую. Ничего себе! Осмотрю тебя в лаборатории. Внимание, внимание, вызываю погрузчик. Я уже здесь! Кому нужна помощь, мастер Тук-Тук? Мне! Держись крепче! Я вас догоню! Приехали! Скорейшего выздоровления, Оптимус! Спасибо! Проведу диагностику. Оптимус, ты давно не проходил техосмотр. К тому же заболел. Ты сможешь меня вылечить? Конечно! Я же мастер Тук-Тук. Для начала сделаю МРТ. Ну что, мастер Тук-Тук? МРТ в норме. Присядь. Тебе нужен покой. Возьму мазок для исследования. Спасибо, Оптимус. Посмотрим. О, я что-то вижу. У тебя десептиконовирус, и он влияет на всю систему. Нет, я не хочу становиться десептиконом. Не волнуйся, я приготовлю специальное средство. Почти готово. Ой,
А это не больно? Не волнуйся, ты ничего не почувствуешь. Отдыхай, я тебя завтра проведаю. Ой. Оптимус, как ты? Ха! Лучше не бывает! Как новый! Вау! Аккуратнее! Спасибо, мастер Тук-Тук! Чувствую себя прекрасно! Пора проучить десептиконов! Удачи! Всегда следи за здоровьем и проверяйся у врача. Пока-пока!